Рекламно-информационная программа. Под капотом. Лайфхаки от компании «Супротек». С вами Кирилл Манжула. Здравия желаю. К большому сожалению, о существовании этого агрегата знает не каждый автовладелец. Возможно, поэтому, когда редуктор начинает гудеть, многие водители не сразу могут понять источник шума. Обычно редуктор гудит, когда зубья его главной пары износились. Такая проблема требует срочного внимания, потому как ремонтировать узел сложно и дорого. Ну и тут не все просто. Похожие звуки могут издавать и другие узлы трансмиссии. Подшипники ступиц и полуосей, элементы карданной передачи и даже очень грязные защитные щитки тормозных механизмов. Понять, что шумит именно редуктор, помогут появляющиеся в разных режимах движения симптомы. Например, о неисправностях расскажут звуки, возникающие, когда водитель нажимает газ, а когда он отпускает педаль, они пропадают. Троллейбусный вой при торможении двигателем даст понять, что ослабла гайка хвостовика. А еще вместе с воем может появиться течь сальника. Проблемы с подшипниками проявляют себя в виде жужжания, постоянно возникающего на малых скоростях. А при трогании с места можно услышать хруст или треск. Износ ступиц проявляется похожими симптомами. Сначала на малых скоростях слышны скрипы, а при наборе скорости они перерастают в вой. А посторонние звуки, появляющиеся после ремонта редуктора, означают, что горе-мастера неправильно отрегулировали положение хвостовика относительно ведомой шестерни. В этом случае нужно ехать в сервис и устраивать скандал. Ремонтники явно напортачили и исправлять ошибки должны за свой счет. Бывает и так, что редуктор начинает гудеть из-за низкого уровня масла. Звук усиливается по мере набора скорости и не утихает при разгоне, торможении двигателем и движении накатом. В этом случае хорошо видны потеки смазки на хвостовике, из-под крышки, пробки или на чулках полуосей, а уровень масла в редукторе оказывается намного ниже уровня заливного отверстия. Но какой бы ни была причина воя редуктора, надо помнить, если проблема не запущена, то можно воспользоваться специальным составом редуктор «Супротек». Присадка восстанавливает рабочие поверхности зубчатых сцеплений и подшипников, позволяет им удерживать более плотную смазочную пленку. Это обеспечит снижение гула и вибраций и продлит срок службы агрегата. На этом пока все. С вами был Кирилл Манжула. Слушайте рубрику «Под капотом» и программу «Мой автомобиль» в подкастах на нашем сайте и в мобильном приложении «Радио КП», а в эфире с понедельника по четверг в 7 утра. И помните, мы не истина в последней инстанции, но направление указываем верное. Спонсор программы ООО «НПТК Супротек». Под капотом. Лайфхаки от компании «Супротек».